Я не признаю власть вашего суда, поскольку вы, господин Масенко, являетесь судьей из города Луганск. Вас перевели сюда под определенные обязательства и дали вам возможность отрабатывать на своих хозяев, на власть, которая сегодня вас заранее назначила и определила, и заранее вам определила, как вести правосудие. Вы неправосудны надо мной. Но мне стыдно, где ваша совесть? Да, я над вами. Не будьте преступниками и не исполняйте чужую преступную волю. Лучше возьмите автомат и защитите свой угол от террористов и российских захватчиков. Вместо того, чтобы пристроиться в теплом месте. Так как это сделали мы у себя в все? еще раз говорю, я не признаю за... власть вашего суда. Что за мир?